красиво. Боливия, или быть точнее, многонациональное государство Боливия. Об этом говорит 37 официальных государственных языка. 37. Все потому, что в Боливии 36 культур коренных народов, около 70%. Самые многочисленные – это аймара и кечуа, и у каждого народа свои обычаи и свои языки. Но, несмотря на это богатство, Боливия – это одна из самых бедных стран в Америке. Так как я бюджетный турист, за эту двухнедельную поездку я потратил $250, я перемещался на автобусах, жил в хостелах, ел в основном на рынках, и это все не помешало мне насладиться красотой этой удивительной страны. Сразу видно граница, движ идет, люди что-то возят, что-то продают. Вот, а там уже виднеется боливийская граница. Боливия прям с порога встречает тебя высотой 3450 метров над уровнем моря. Это высота города Вильсан, где я только что перешел границу первый раз пешком. Это было что-то необычное. И да, надеюсь, дальше будет интереснее. Уюни – это небольшой городок, достопримечательностей в нем немного. Конечно, все едут сюда ради солончака, но об этом немножко попозже. В первый день, так как я еще не особо понимал, как мой организм будет реагировать на высоту, я решил отправиться на кладбище паровозов. Есть две истории возникновения этого кладбища. Одна из них более-менее реалистичная. Боливия вела войну с Перу за выход к морю, для того, чтобы вывозить полезные ископаемые. Но войну эту проиграла. А вот железную дорогу она уже построила. Соответственно, из-за ненадобности эта железная дорога превратилась в руины на сотни лет. А также есть вторая история. Когда Боливия начала строить железную дорогу, индейцам не понравились чудо-машины, и они начали на них нападать. Соответственно, причиняя вред работоспособности железной дороги. Но я думаю, что и одна, и другая история правдоподобна. Так как Боливия не обладала металлургическим производством, то, попросту говоря, утилизация всех этих составов стоила бы огромных денег. И поэтому их просто решили согнать в одно место и успешно забыть. Ну а больше достопримечательностей я так и не нашел. Хотел бы напомнить про высоту, так как высота напомнила про себя. Короче, холодно. И плюс еще у меня горняшка немножко. Поэтому пока я провожу время так. На такой высоте вас одолевает горная болезнь, головокружение, упадок сил.
вы не можете нормально говорить. И чтобы чувствовать себя хорошо, нужно пить много воды, желательно сладкой, и аспирин. Но местные знают еще один рецепт. Это чай из листьев коки. Да-да, все верно, из листьев коки, из которых делают кокаин. Но здесь их жуют, пьют чай, используют в медицинских или религиозных целях. Именно под такой эгидой она легализована в этой стране. Это одна из 2 стран в мире, где кока не запрещена, а является культурным наследием, как в Перу. А теперь поехали к самому главному. Салончак-Уюни – это высохшее озеро на высоте 3650 метров над уровнем моря. Оно имеет площадь 10 500 квадратных километров и является крупнейшим в мире. Здесь 2 сезона. В сухой сезон соль застывает необычными сотами. Ученые до сих пор не могут понять почему. А во влажный – это самое огромное природное зеркало. Но я приехал в сухой. Говорят, что этот солончак стал популярным после того, как Нил Армстронг увидел его из космоса и перепутал с ледником. Легенды. Что уж точно связывает этот солончак с космосом, это его нереальные виды, ну и калибровка спутников. Да, это не шутка, просто огромное белое пятно отлично подходит для этой задачи. И когда ты читаешь об этом, обо всем, ты как-то не особенно осознаешь, 10 500 квадратных километров. Что это такое? Много. Но когда ты это все видишь, это просто какая-то фантастика. Это, я не знаю, но это вот белоснежная такая гладь на километры, просто на километры во все стороны. Это потрясающе. Это не описать словами. Я даже не знаю, что может быть круче такого дня. Салют. luz de la ciudad, nada. Sí, no sabemos todavía. Прикол в Латинской Америке, что здесь нет отопления. И, естественно, я не знаю, сколько в помещении. Наверное, в помещении градусов 15. Официальная столица Сукре, но Ла-Пас – это фактическая столица Боливии. Город возведен в кратере вулкана, потухшего несколько миллионов лет назад. Самая высокогорная столица мира. Я сразу вспомнил Катманду, но столица Непала расположена всего на 1400 метров.
Еще одной достопримечательностью является погода, а точнее высокий ультрафиолетовый индекс. Обычно экстремальным считается ультрафиолетовый индекс 11 и выше. В Индонезии я встречал такой. Но для Ла-Паса считается экстремальным только 16 и выше. Здесь даже установлен светофор ультрафиолетового индекса. Так как местные жители до сих пор доверяют больше шаманам и колдунам, а не врачам, здесь существуют так называемые рынки ведьм, где можно найти много необычного. Например, зародыши лам, шкуры животных, высушенные жабы, амулеты, травы и многое другое. Но по факту в центре от этого рынка почти ничего не осталось. Несколько лавок, видимо, для развлечения туристов. Наверное, самой популярной достопримечательностью является смотровая площадка Мирадор Кили-Кили, рядом с центром города, с которой открывается просто невероятный вид на весь город. Здесь я проводил почти каждый закат. В такие моменты хочется одновременно сделать и тысячи фотографий, и просто отложить телефон, чтобы насладиться полностью и запомнить этот момент навсегда. В 10 километрах от Ла-Паса находится очень популярное туристическое место – Валле-де-ла-Луна, что означает «лунная долина», до которого можно доехать на автобусе. Но так как я не простой турист, я нашел действительно долину, а не просто огороженную ее часть. Да еще и бесплатно. Находится она совсем рядом. И у меня просто остановилось время. Я забыл про все, что можно. Инопланетный ландшафт, красивейшая долина с горной рекой и, конечно же, горы. Я, если честно, забыл про туристическую долину и так в нее и не попал. А вот сюда вернулся еще раз, просто посидеть. Если тоже хотите попасть в эту долину, то не выходите у Валле-де-ла-Луна, а доедьте до конечной остановки Зоологика и вернитесь немножко назад, до первого перекрестка. Поверните направо и идите туда до конца. Когда вы упираетесь в ворота, там есть небольшой парк, ну и, естественно, там просто можно обойти. Миттелеферико – это крупнейшая в мире городская сеть канатных дорог. Это своего рода воздушное метро. 10 линий протяженностью 30,5 километров. Люди так добираются каждый день на работу. Каждый день люди на работу добираются вот так. Сейчас я еду в Эль-Альто, это соседний город, и здесь перепад высот 500 метров. И я боюсь, как бы мне не умереть просто. Потому что Эль-Альто это примерно 4
400, а я находился на 3600. Страшно, страшно. Ты просто в кабинке, где-то здесь. И страшно красиво. Мне нравится, что люди здесь просто свои пожитки заматывают и на следующий день приходят продавать. Они не уносят, не закрывают, а просто закрывают такими тентами. И это, мне кажется, многое говорит о стране. Здесь особо не заморачивались при выборе названия для денег. И назвали просто боливианы. Кстати, насчет денег. Часто вот в таких вот обменниках не очень выгодный курс. А лучше искать рядом с рынками. Рядом с автовокзалами и рынками ищите небольшие ларечки с небольшими надписями «Купим доллары». И здесь вы сможете купить по более-менее выгодному курсу. Чилитос – это боливийские женщины из числа коренного населения. Известны своими яркими нарядами, круглыми шляпками-котелками, серьгами и в последнее время рестлингом. Эти милые дамы выходят в своих шикарных нарядах на ринг и веселят зрителей различными кубиками. И напоследок я решил покорить то, что меня покорило. Было, конечно, страшно и волнительно, все же 5000, а я без подготовки и без снаряжения. Но раз это тур, значит люди ходят, значит не страшно. Я купил однодневный тур к подножию Чаркини. Сейчас я на высоте 4600, и дыхание перехватывает не от высоты, а от этого вида. Это просто что-то нереальное. Нас вооружили очками, палкой и перчатками. Вот. Сейчас мы на 4600 и дальше выше. Чем выше подниматься, тем меньше воздуха, сильнее ветер и становится холоднее. Отсюда видно Чакалтая, самый высокогорный горнолыжный склон, но, правда, до 2009 года, так как из-за глобального потепления он исчез. Чаркини – это гора высотой 5390 метров, перед которой на высоте почти 5000 раскинулась изумрудная лагуна Эсмеральда. Туда мы и направились, ведь выше без кошек не очень удобно. Лагуна Эсмеральда – это поистине красивое место, но, к сожалению, это кристаллическая лагуна с удивительной водой бирюзового тона – это тоже результат глобального потепления.
возникла из-за таяния ледника, который уже потерял половину своей мощи и с каждым днем все ближе к своему исчезновению. Ледник накапливает снег и превращает его в лед, а затем возвращает его в реки. Но на примере Чакалтая видно, что гора может попросту утратить эту способность. Скорее всего, через 10-15 лет здесь будет такая же пустынная и каменная гора, без снега, без лагуны и без туристов. Это удивительно. Это незабываемо и непередаваемо. Мир прекрасен, и он весь ваш.